имя Отца и Сына и Святого Духа. И сказал Иисус, если хочешь войти в жизнь вечную, соблюди заповеди. Эти слова были ответом некоему юноше, который интересовался, что нужно сделать, чтобы спасти, что нужно сделать, чтобы наследовать. создал человека по своему образу, создал его прежде всего вечных бессмертным. Наши прародители Адам и Ева, они были обречены на бессмертие. Но для того, чтобы это бессмертие было для них реальностью, чтобы жизнь вечная для них была им принадлежащей, Бог повелел им исполнять заповеди. И все мы помним эту историю из Эдемского сада, что им можно было все, кушать любых деревьев, делать, что хотите, ухаживайте за этим садом, плодитесь, размножайтесь, наполняйте землю, воспользуйтесь над ними, Вы только лишь соблюдите заповедь, для вас запрет. Тогда возникает вопрос, почему Господь дал заповедь запрет, а для того, чтобы человек мог реализовать свою свободу. Если бы им в Эдемском саду можно было все, то это отсутствие свободы, нет выбора. Свобода там, где есть выбор. Ты выбираешь это или это. И это твоя право, твоя свободная воля, право выбора. И вот Господь не просто так запретил, Он хотел, чтобы человек, проявляя послушание, вечно жил. Но мы знаем, что первые люди нарушили заповедь, прикоснулись за плотному плоду запретному, и были изданы из рая. Но далее на протяжении истории человеческой Бог не оставляет свое творение и дает заповеди. Вначале Адаму, потом Мною. Это были словесные устные заповеди, которые существовали в виде предания. Но потом, когда народ еврейский выходил из Египта в землю обетованную, то там на Синае, на Синайском полуострове, на возвышенности, которая называется Харив, Бог дал им заповеди основные. Заповеди как норма жизни, которые делились на заповеди и отношения человека с Богом. Я Господь Бог твой, пусть я не буду Бог кроме меня, не створяй себе кумира, никакое изображение не поклоняйся и не служи ему не поминай имя Божье в суе, помни день покоя, день субботний. И остальные шесть заповедей, которые гармонизировали земную жизнь человеческую, отношения между людьми, почитай родителей, не кради, не убивай, не прелюбодействуй, не лжесвидетельствуй, не завидуй, не желай чужого. И вот это была та норма, которая возвращала человека. И благодаря попытку вернуть человека на то первое блаженство, на задуманное то состояние, которое Бог Хотел, чтобы люди находились. Но, как правило, это было очень трудно. И человек не мог эти заповеди исполнить. Тем более в народе израильском старцы, книжники, фарисеи добавили к тем заповедям, еще и там 613 заповедей, и бытовые и заповеди Кашрута, и заповеди, касательно каких-то земных делах, ритуальной нечистоты и другие, которые... Они полезны были, да, это была норма, это была как бы инструкция для повседневной жизни. Но они не делали человека лучше. Они не делали человека чище и ближе к Богу. И вот для того, чтобы спасти род человеческий, для того, чтобы вернуть их в то состояние, в котором Бог их создал, задумал, чтобы этот человек хранил в себе образ Божий и достигал подобия с Богом, приходит сам Бог Сын Божий, Господь наш Иисус Христос, для того, чтобы возродить людей, для того, чтобы преобразить их и проповедуя, дает новые заповеди. Напоминает заповеди Ветхого Завета, «Люби ближнего, как самого себя». Возлюби Господа Бога, это заповеди Ветхого Завета. Не делай ближнему тому, чего не хочешь, чтобы делали тебе. Дает новую заповедь, любите друг друга. Друг друга независимо, ближний он твой или не ближний. Он вы единоплеменник, или он с другого пленника должны его любить. И тогда все узнают, что вы христиане, мои ученики, если будет любовь между вами. И основной свод этих заповедей, они как раз сосредоточены. Евангелие от Матфея, 5, 6, 7 главы, так называемая Нагорная проповедь, где говорится, как молиться, как поститься, где заповеди блаженства, где Господь научил учеников молиться «Отче наш», где Господь дал заповеди главные, начальные заповеди на пути спасения. Если ты хочешь, чтобы тебя Бог простил, ты всех прости. Потому что если ты не простишь, ты не будешь прощен, и не будешь спасен, и жизнь вечная для тебя будет недоступна. Если ты не хочешь, чтобы Господь тебя осудил по справедливости, за все твои поступки, ты никого не суди. Помните эти заповеди. Прощайте и будете прощены. Не судите и не будете судимы. Не осуждай никого. Не выноси свое оценочное мнение, свое суждение по отношению к ближнему поступки, дела ты можешь осуждать. Нельзя на черное говорить белое. Нельзя на зло говорить добро, но человека судить нужно. Нужно, как Господь, искать оправдание каждому человеку. Помня, что Бог любит всех и умирает за всех. И этим проявляется наша любовь, что мы не судим его, а пытаемся оправдать. Или хотя бы не участвуем в осуждении, когда это делают другие. И вот эти заповеди, Господь Иисус Христос наполнил этому юноше. И он, он сказал, что я это все соблю. То есть формально, можно сказать, он был праведник. Но еще одну вещь ему Христос сказал, у тебя много богатства. Возможно, Он наследовал, по наследству получил. И ты это все должен от всего отказаться, продать и раздать нищим. Сегодня вопрос, может, нас так не касается, мы не имеем богатства в состоянии, чтобы раздать все. Но этот юноша ушел расстроенный, огорченный, потому что он был привязан к богатству. Вопрос не в количестве материальных благ, а в нашем отношении к нему. На земле нет ничего ценного. Может быть, это звучит непонятно. Ценного в том плане, ничего не имеет вечной ценности. Потому что мы поем, какая житейская сладость в мире бывает печали непричастна вся тени подобные. Все проходит, все уходит. Поэтому мы должны ценить жизнь, ценить окружающий мир, созданный Богом, ценить те материальные блага, которые мы имеем, но не быть к ним привязаны. Не мы должны служить этим средствам, тем же деньгам. А они должны служить нам и всем окружающим. Если мы имеем что-то, мы должны это Бога благодарить. Если не имеем, то не должны роптать и унывать. Значит, нам на пути к спасению это значит не очень и нужно. И не нужно завидовать, что у кого-то может быть лучший дом, лучшая квартира, лучшая машина, куда больше денег, дорогая одежда. Это все время, это все пройдет. И в Царство Небесное, в жизнь вечную это ничего не войдет, ничего не возьмем с собой. Поэтому юноша ушел, расстроенный, Христос сказал, вот, что трудно богатому, в другом э, Евангелии, надеющемуся на богатство войти в Царство Небесное. То есть трудно тому, кто привязан к земному, трудно спастись. Легче верблюду пройти сквозь игольные уши. Игольные уши это не ушко-виголки, это такие маленькие проходники возле ворот стены городской. Когда она ночь закрывает, то оставляют такие маленькие проходники для запоздалых путников. Человек пролезет, нагнувшись. А верблюда надо ставить на колени, надо его с ним всю поклажу, весь груз с него снимать и заставлять, принуждать его нагнуться и протянуть. Поэтому его можно протянуть, так и человека, надеющегося на богатство. привязан можно, можно спастись, лишь бы только мы, если у нас такое есть, от этого избавлялись. Не были привязаны. Понимая, что Бог дал, Бог взял. Бог взял, но Бог потом и вернет. Помните, как в Иова. Он очень много потерял. Но Господь его за его праведность, за его терпение вернул ему. Поэтому это все второстепенное. Первостепенное это спасение. Это то, чего хочет Господь. Так он сказал сам, ибо так Бог возлюбил мир, что Он дал сына своего народа, дабы всякий верующий не погиб, но имел жизнь вечную. Жизнь вечная это ради того, чего мы становимся верующими. Это ради, чего, ради того, ради чего мы идем в церковь, это то, ради чего мы ведем жизнь духовную. Не только для гармонизации жизни земной, а прежде всего для нашего спасения. Поэтому если мы желаем спастись, если мы хочем это, даже если у нас грехи есть, и нашу душу они в рай не пускают, мы все равно должны двигаться, исполнять заповеди Божьи. Исполняя заповеди Божии, мы понимаем, что Бог нас прощает, если мы прощаем. И Бог не осудит нас, если мы не осудим. Тем более, если мы исправляемся, мы очищаемся, мы идем путем обожения или Богоподобления. Ибо Бог нас задумал, чтобы мы были по Его образу и подобию. В Библии написано, что Бог создал по образу, по подобию ничего ни, ни не сказано. Поэтому подобие с Богом мы достигаем в своей ежедневной жизни своим духовным ростом, духовным совершенствованием, взиранием на Христа, чтением Его Слова. Потому что заповеди Божии, они в Слове, в Святом Писании. И мы должны не только в церкви Его слушать, но должны каждый день дома читать. Потому что Господь говорит, что в Писании все свидетельствует о Мне. И апостол говорит, что вера наша, что была крепкая, чтобы мы не унывали, чтобы мы не упадали в депрессию в уныние. Чтобы не было маловерия и безверия, мы должны веру укреплять. А вера от Слова Божия, как говорит Писание. Поэтому каждый день Слово Божие мы имеем, можем его читать. Не можем читать, можем слушать. Включить компьютер или телефон, наушник в ухо и едешь на работу, включай послушай сегодняшнее евангельское чтение или послание апостольское или псалты, или книгу притчи Соломоновых или Иисуса Сына Сирахова при мудрости. Очень много есть что читать. Было бы желание. То есть Бог все сделал для нашего спасения. Было бы желание наше. Бог не может, говорят святые отцы, спасти нас без нас. Бог не может нас просто вытянуть за шпирки и сказать, вот ты, вот будь спасен. Нет, мы даже сами этого захотели. Если мы этого хотим, тогда мы начинаем каяться и исправляться, стараться заповеди Божии исполнять, молиться, читать священные писания, потому что в этом и заключается духовная жизнь. И самое главное в духовной жизни – это единение со Христом в таинстве. Поэтому мы приходим в храм, мы все можем дома молиться, поститься, писание читать, добрые дела делать, но мы дома не можем сами совершить литургию, мы не можем исповедоваться сами, хотя мы должны каяться всегда и везде, на любое место перед Богом. Но получить отпущение грехов мы должны прийти в храм Божий. И самое главное, соединиться со Христом. И вы эти мы должны быть в храме Божьем. Поэтому никогда мы не должны Божий храм оставлять. Потому что это тот корабль, находясь в котором мы можем достигнуть спасения. Что здесь постоянно об этом нам напоминает все. И богослужебные тексты, и священное писание, церковное песнопение, проповеди, молитвы, все ради того, чтобы нам спастись и наследовать жизнь вечную. Пусть Господь милосердный вразумит каждого из нас. Поможет понять и помнить, что цель жизни христианина ⁇ достичь спасения, достичь жизни вечной. И пусть никто из нас сегодня не отойдет опечален, а как тот юноша пришел к богу пытался исполнять западе, но не мог оторваться от земной суеты будем помнить что прежде всего мы должны искать царство божие то есть искать спасение и правды его а все остальное оно приложится бог поможет благословит и будет ему слава во веки аминь